Последствия вчерашнего обстрела. Да нет, это 122 вошел. Здравствуйте, вы местный житель, да? да. Нет, военные тут находится. На а, да? а если не тяжело, можете представиться? А? Не, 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 не хочет. Ну, местные жители, то есть, да. можно сказать, сусиды. А скажите, какое село? Желанное первое. То есть да сюда прилетело рази три, да, скажете? Да. То есть совершенно непонятно, зачем мирное село обстреливать. Тут же у вас никогда не было ни сепаратистов, никого. Да, меня, значит, не ну, ну страшно. А что страшно? Ну, сейчас э, хозяйка, я так понимаю, на квартире ночевала, да? Я не знаю, где она. Она не знаю, как она жива стала. Как на перед воротами стояла, она гухнула, она жива стала. А во сколько это произошло примерно? Валя, а все как это было? Время сколько было когда? Ну, то посмотри по телефону. Четвертый. Четвертый. Сегодня четвертый печарень у нас. Еще раз можно? Было третьего, да? И десь, это сколько было? Години в три, в четыре? Нет. Это утром. Утром. Ну. Охренеть. Ну это как раз на осколочный стоял. То есть било как минимум 2-3 орудия. А сколько было разрывов? 2-4? Да, ну и просто разведка, нам надо что-то... А я понимаю, что у нас прекрасный набор на капитальных... Мы ходим, смотрим. Но военных точно, же все ли уже наших не было? Не было даже. 8.35, да, было завчера? вчера? Да, Все, спасибо вам большое. Вы же знаете, что делать. Если буду стрелять, то лучше в подвале прячьтесь. Но чего вот это село мирное разваливать, я не имею ни малейшего. Да, осталось, Все, спасибо вам большое. Кто, кто знает, кто знает. А на Маринке знатно грохотало?